У меня к тебе две новости. Для твоих ежедневных потех. В идиотом написанной повести я нашла абсолютно всех. Всех пропавших из твоей жизни без вести. Всех, кто шел по чужим головам. Всех, кому не хватало нежности. Падших слепо к твоим ногам. Я нашла всех рожденных заживо и напротив. Погрешил грязи. У последних застыло и замерло что-то жуткое прямо в груди. Я второй обрадую новостью. По прочтению последней главы, идиотом написанной повести, оказался автором.